Цьогоріч сезон овочів, фруктів і ягід дещо затримується через затяжні дощі і нестійку температуру. Перші свіжі продукти на прилавках з'являються пізніше, ніж зазвичай. Вітаю мене зустрія Ясник, і ви дивитесь проєкт новини Лав. Щоб розпитати продавців про новий сезон і дізнатися про актуальні ціни, ми вирушаємо на один із найстаріших ринків Одеси Новий Базар. Горошек у нас на сегодняшний день 300 и 350 тепличный. Клубничка подешевела 180 и 200, такая крупненькая. Остальные персики, такой абрикоски, все привозное. Персики по 500 и нектарины и инжирный. Голубичка 1000-1200. Черешня Испания у нас была в продаже 800 килограмм. Ну Приехал новый завоз, новая цена. Кто была Греция по полторы тысячи, а это приехала Испания. Она в Испании 500, у нас она 800. Плюс доставка. Кто брал, приходит, звонит, заказывает. А сколько лоточки Ну, лоточки есть на килограмм, есть на меньше. Ну, вот такой лоточек 800 грамм. По 800 такой лоточек на 700 гривен. Пожалуйста, кто желает. Пожалуйста. Яблочки уже все заканчивается, подорожали 70, 80 и по 100. Кукурузка тоже импортная, 120 за штучку. Вот такая вкусненькая, сладенькая. Пока нашей кукурузки еще нету. Баначки. Виноградики розовенькие 300, беленькие без косточек 350. Бананчики 200, обычные 100. По грушкам есть местные груши, есть импортные. Импортные 180-170, местные 150-160-170. Абрикоска 350, была по 300, другой сорт помельче, сливочка 300. Подешевела картошка молоденькая, вот такая пенычка 40-дневочка по 100 гривен. А картошечка наша уже? Наша келья, да, да. Чищенная вот такая картошечка 160. По старому Товаров: лук 40, морковочка 60, бурячок 50. По молодому вот такая морковочка 20 штучка, 100 килограмм. Бурячок 100 килограмм, 25 штучка. Капуста старая подорожала, это хранение с холодильников 75. Молодая капусточка уже по 50 сегодня. Кабачочки по 80, баклажаны импортные 150, перчики местные из 200 200 перчики импортные 200 в одну цену. По помидорам с привозных помидор 100-120, местные помидорочки вкусные 130-150 и самые дорогие уманьские по 300. И вот такие помидоры у нас 250 и 200. Тоже вкусненькие, хорошие микадочки. Огурчики 70-80, родничок 250. И по грибочкам 120-130, вешенка 150. Цветная местная 100, брокколи сегодня у нас импортные по 180, бывает местные по 150. Зависит от урожая. Урожай как будто и много, но из-за погоды его не так и много. цены, значит, у нас такие. Клубничка 200, 180, 220 это уже отборная. Горошек молоденький, 350 гривен, сладкий-сладкий. Есть черешня, но ну, черешня, правда, еще Испания. Она 1500 гривен килограмм, ну, как бы, ожидается уже и наша скоро. Вот. Все остальное это из персики, абрикоска, это все Испания. Сливы, это все дорогое, оно 300-350 килограмм. Абрикоска 350, вот такая красивая. Есть чуть-чуть помельче, вот можете видеть, она 200 гривен килограмм. Вот, есть персик инжирный, есть персик нектарин, лысый мы его называем. Это все 350 гривен килограмм. Кивета королевская 600 гривен килограмм. Ну, это только летние цены, зимой оно дешевле. Оно зимой 350-400 колеблется, вот так цена. А зимой всегда дороже, потому что его меньше становится. В принципе, вот. Ананасики 300 гривен. Дальмонт и голд. Это очень хороший ананас считается, премиум королевский. В июне месяце пойдет более массовый, это сейчас идет тепличный. Когда он пойдет грунтовой, то он, естественно, будет ну, в пределах 100 гривен, как обычно. Также и клубника немножко припадет в цене. Ждем тепла, да, ждем июня месяца, ну как-то май, вообще у мая апрельское настроение в этом году, очень прохладно, потому и цена такая. Я на этом рынке торгую очень давно, меда в этом году не будет. Бывают такие роки, когда акация вот такая, как я померзла сейчас и ее не будет. Тому ціна на мед буде зростати. От. Поки що е, пропрошлорічний мед стоїть 100 гривень півлітрова баночка, а свіжого меду ще нема, але буде ну, в тому году акація була 200 гривень півлітра, в цьому році буде 250. Ось такі прогнози у мене. Що меду буде дуже мало. Призумували погано у тих бджолярів. Котрі не так зібрали ці бджоли на зиму. Відимо попали якісні ліки, які треба було обробляти бджол, бджіл. І Найголовніше, щоб них було достатньо корму. Буде достатньо корму, у нас перезимували майже всі. А от весна погана, Холодно, померзла акація, рапс підмерз. Меду поки що ні у кого не буде. На зростання цін, так, да, мед буде в цьому році повишати ціну. Сьогодні у нас філе карпа 300 гривень, судачок 350, карась 150, п'ятдесят, 800. Дунаєчка 280, бичок 350, креветочка 350 сьогодні і тюлечка наша по 200 гривень сьогодні. Є трошки, є, є ходять. Ну їсти звичайно завжди хочуть люди, тому якби помаленьку працюємо. Ціни трохи коливаються, проте першу черешню горох або полуницю собі дозволити може далеко не кожен пересічний українець. Ми дивились проєкт новини лайф. Підписуйтеся на нас, щоб бути в курсі найактуальніших подій півдня України.